Таня, можно тоже з вами поспілкуватися? Да они расскажут сейчас, чтобы не звонить, чтобы здесь не, ничего не знали. А потом будете двухсотых получать. Мы уже знаем, что это вот такое не звонить. Ну что, что мы звоним? Мы, ну сейчас сын со мной звонил с, с этого, там недалеко, эти десантники, говорят, мам, как дела? Ты там посмотри, а то он уже боится, его уже начали, командиры тыснуть на него, вызывают и говорят, ну что, тебя или туда отправить, то туда, ты скажи матери, а то ж мы можем. Значить, на що потім збув офіційно заявлення написати хто не такі? Хто зампатилу, який бабки є? Пані Надія, доброго дня. Громадська організація, самоврядна громада. Я уважно прослухала ваше інтерв'ю. Ви теж громадська організація громадська організація «Союз у вас такі ім'я, надія. Є надія на те. Все ж таки, що ми можемо допомогти. От скажіть, ви сказали про люстрацію? Яким ви чином бачите цей момент? Хто може люструвати наше керівництво? Президент. Он главный главнокомандующий, он имеет право, у него конституционные права отставлять в отставку в связи с чем, в связи вот, вот сегодня завели ребят вот такую ситуацию. У -у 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 -у. Вот кто командовал этим, того немедленно надо отставить в отставку. У нас что, специалистов нет, у нас что незаменимые люди. Абсолютно. Не, но ну, если не работает лестница чудесница денежная, тогда, так, так. тогда значит работает. Так, Давайте а... скажем так. Где делись деньги, которые нету техніки народ одягає, обуває, кормить, Ми ж та всі знаємо. Ми навіть делаем. так. Ми это делаем. Всі ми делаем это. Вот. ми вже собираем деньги на ремонт техніки. Ми дожили до этого. А скажіть, будь ласка, ну, от незважаючи на те, що військовий стан, що така обстановка, Где військовий стан. Э, э, Кто вам крайніше, військового стану ну, нема, війна. Йде військового стану, нема А чому нема э, зараз хвилиночку, і э, наряду з цим провод... будуть проводити вибори. Це знов гроші вкладаються в цей процес. Люстрація не проводиться у нього. Скажіть, будь ласка, які ваші дії? От як матерів, як жінок, як мам? Які... Я вважаю, що ви ж розумієте, это просто от, от просто здівательства над нашими серцями? Так. Посмотрите, опять політики. Так. Хлопают себе в ладоши, так. назначают выборы. Какие выборы? У нас идет война. Боже, они, они, вы, конечно, мы с вами они, конечно, говорят о том, что это надо, для того не надо. Они просто делают, Вот, он, знаете, как собака гавкает, это а волк свое дело делает. Вот, вот. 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 понимаете, да. это же недаром эти поговорки были придуманы. Вот вам пример. Какие могут быть выборы? Расскажите. Идет война. Российские э, техника уже зашла на нашу территорию, на нашу Украину. Она, было две точки. Вот они со мной спорят, некоторые тут э, дельцы. Можешь. У нас две точки. Дякова и Илова, этот, э, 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 Изварина. где просто заходит, заходит техника, просто заходит. У нас авиации нету, разбомбить эти два пункта. Там же нету населенных. Вот я сама с города Антрацита Луганской области. Вот это Дякова, это наш пограничный пункт. Я же там каждую степь знаю. До э, Дякова Пограничного пункта, пункта до города 18 километров. Пустыни, бомби, что хочешь делай. Колонна идет, их пропускает. Кому это надо? Я использую. Значит, давайте вот эти э, фуры. Нам еще за э, В Российской Федерации по каналам мы увидели, да? Поднимают там СМИ, и там чуть-чуть лежит продуктов. Ну, сыпучих таких этих. Остальное все было пусто. Ребят, я э, звонят ребята с разных вот, с разных. Он. Вот я э, звонят, а я им просто задаю вопрос. Ребят, как вы думаете? Они технику, ну как я же не военный человек, они технику туда поставят, она нет. Они на карематы посадят военных вооруженных, А они заедут. Вот что и случилось. Вот что и случилось. Откуда российские здесь? Они что, с границу переходили? Массово. У нас техника. У нас российские эти, девочки. Если мы, мы, мы матери, Жены, Нет. сестры, не остановим это. Савургий вот там не встанем. Абсолютно. Будет еще хуже. Придут сюда. Я Все вам беру, говорю, придут да. сюда. Они не зря там это делают. Они придут сюда. Дуже Им нужен если... Киев. Если Киев. Если до Киева подойдут, уже дальше делать нечего. Значит... Путин не остановится. Мы уже к нему обращались. Мы кричали, не... прекрати убивать украинских детей и, и российских же тоже. И мы же к матерям обращаемся. Россиянам. Станьте, не бойтесь. Выходите. Выходите. Свои это детей, ваши дети да, будут Погибати. І наші діти, ми два братських народа. Ну ми виноваті, що дураки у власті. Ну как що сказати, дівчатки. Так. так скажіть, будь ласка, які методи тоді? От вони не зупиняються, вони не проводять які дії матерів? От скажіть, мира. Глагаром... Ми з панідільниками з панедільникам на майдані офіціальною заявку подали. Установлюємо устанавлюваємо палатку матерів. Мы обратились к майдановцам, они, конечно, майдан специально разогнали, они его довели до вот этого состояния. А зачем президенту, чтобы в затылок дышал кто-то? Правда? Так. Вы тут по кучкам будете собираться так, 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 и собираетесь. А когда так. майдан, это опасно. Вот так мы сделаем и материнский майдан за наших детей. Так, Понимаете, так, сегодня, Нет, мы просто палатки позаказывали на понедельник. Мы официально хотим установить, установить. На понедельник ну, быть завтра просто, мы встречаемся у на на секретариата президента в 10 часов. Он верховно главнокомандующий. Я вам говорю, вот, вот это надо все. Надо на банковой палатке. А пусть пошумели все. Вален. И мы на банковой Винджи, поставим. Мы нам ее перетянуть 5 секунд. Винджи, э, паркан поставили для администрации президента. Да. Никого а не пускают. Не было. А зачем? При Януковиче не